Запускаю несколько фраз. Рысь, сыр. Прослушайте. Рысь, мягкий знак, сыр. Если читать слева направо, то будет то же самое, что справа налево. Это так называемый палиндром. Другой палиндром. Дорого небо, да надобен огород. Боюсь, что на слух плохо, поэтому давайте так. Дорого небо, питаем, да надобен огород. Сейчас проверим, это палиндром или нет. Ну, запятые мы не учитываем. Да надобен. А, нет. Сейчас узнаем. Ого. Дорого небо, да надобен огород. Вытащили из игрушки? Молодцы. Засуньте и передайте следующему. Очень хорошо, молодцы. Дальше. Ты, милок. Вот фраза удивительно длинная. В ней есть слова не очень употребительные, но тем не менее все слова русские. Ты, милок, иди я. У дороги мина. У дороги мина. За дорогой. Нет, за дорогой огород. А за ним город Миноя. Ой, а дальше совсем забавно. Иди, коли мыт. Повторяю целиком. Ты, милок, иди яром. У дороги мина, за дорогой огород, а за ним город у моря. Иди, коли мыт. Ты, милок, иди яром. У дороги. Опа. Извините, пожалуйста, здесь буквы не было. У дороги мина, за дорогой огород, а за ними город у моря. Иди, коли палиндром. Их на самом деле гораздо больше. И давайте сделаем следующее. Я напишу еще, у меня здесь еще есть. Я понимаю, что многие тоже знают. Совершенно замечательная фраза. Когда смотрите телевизор, иногда, пожалуйста, вспоминайте ее. Лидер бодро, гордо, лидер бодро, гордо. Все правда? Все правда, так оно обычно и бывает. Так, ну-ка, так. Где? А ты разрежь, скажи. Так, у нас решена задача про квадрат. Пока мы здесь разбирались с палиндромами, все-таки задачу про квадрат с ножками решили. Сейчас подготовят окончательно и всем пока. Так, кто хотел палиндромы нам говорить? Так, Варя, громко. Да, это абсолютная классика. Роза. Это цветок. А-роза. Упала на лапу Азора. Давайте. А-роза упала на лапу. Отлично. Говори. Да, искать такси. Не слышу. Да, искать такси А. Говори еще раз. Да. Искать такси А.
Давайте проверяем. Да, искать такси ад. Да, искать такси ад. А что получилось? Нет, ребят, давайте на этом с полиндромом мы остановим. На самом деле даже у меня тут несколько еще написано, но жалко времени.